Всем здорово, твой канал. Ремонт мышки Гарнизон, такой, очень простенький. Модель потом напишу в описании. Короче, у нас здесь что? Все, она в принципе работает. Единственный косячок, здесь вот есть, сейчас покажу, такие вот защелки, которые держат саму плату. А с этой стороны, если будет видно, вот серенькое пятнышко, там отломалась защелка. То есть, когда мы вводим мышкой, она у нас не двигается. То есть надо выставить вот этот вот рассеиватель, который считывает. Все это выставить и здесь просто поставить капельку клея где-нибудь. Вот, чтобы у нас плата не дергалась. И все будет работать. Кому помог, ставьте лайк, пишите комментарии, подписывайтесь на канал.